Дорогие друзья, братья-десантники, сегодня мы собрались здесь, чтобы почтить светлую память героя России, полковника ВДВ Александра Васильевича Маргелова. Он действительно безвременно ушел из жизни, и все мы скорбим по этому поводу. Саша, и мы, вот все его братья, там с 5 вы знаете, мы все считали его настоящим десантником, достойным бати. Саша единственный из нас, кто был все годы службы в ВДВ, кто помогал решать замыслы отца, в том числе проблемы десантирования внутри боевой машины десанта. Вот его подвиги, они запечатлены в книге рекордов Гиннесса. Саша человек очень скромный, все, кто вы с ним сталкивались по жизни, знали. Он никогда не гордился и не кичился своими высокими наградами. Это очень многосторонний человек. Помимо опыта десантного, он писатель, член Союза писателей, около десятка книг выпущено. Он поэт, он стеснялся выпускать, но внутри у нас были вот небольшие поэтические сборники, где очень хорошие стихи Саши. То есть личность действительно незаурядная и талантливая. Отец гордился Сашей, и более того, значит, небольшую семейную тайну открою. Ну, то, что там насчет Маузера с одной пули, это, батя, художественный свист, так? Это он мне лично сказал. А вот другое, как-то мы сидели с ним наедине, он уже задумывался, что придется как-то из жизни уходить. Ну, выпили как положено, по-гвардейски. И он вдруг мне говорит: Витька, я вот думаю, кому Маузер свой оставить. То есть никаких богатств, ничего у него не было. Это было самое дорогое для него Маузер, который еще во время войны снялся с убитого фашистского офицера. И вот ты знаешь, что я думаю, ты только не обижайся. Все-таки Маузер я с Сашей оставлю. Я говорю: батя, абсолютно правильно. Саша действительно достоин этого. Вот, поэтому еще раз хочу сказать, что мы сегодня не чествуем, вернее, а поминаем Александра Васильевича Маргелова, человека незаурядного. Поэтому в память о нем, по моей команде, на счет 3, 2 раза коротко, 3-й протяжно, как под куполом раскрытого парашюта. 2, 3! Ура! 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 И поднять за Сашу.